Мы находимся в теле инсталляции художника Анатолия Ганькевича. Справа от меня потрескивают сладкие сны эфирного тела художника Андрея Казанжия. Слева от меня потрескивают сладкие сны эфирного тела члена группы «Общее состояние», состояние художника Юлии Депешмот. Наша выставка называется Люкс Тенебрис. Свет из тьмы. Выставка Свет из тьмы задумывалась как выставка объектов и инсталляций, которые являются единственными источниками света на этой выставке. Кроме работ, ничего не должно светиться. Кроме работ ничто не репрезентирует авторские, кроме светящихся работ ничто не репрезентирует авторские идеи. Мы хотели, чтобы свет в телах наших работ максимально выявил и реализовал свои форма-образующие и смысла-образующие функции. Это происходит по-разному. Иногда меняются местами проекция и ее источник. Иногда... С... С... Стоп! В объектах и инсталляциях, представленных на выставке «Свет из тьмы», свет выполняет различные функции – формообразующие и смыслообразующие. Иногда свет является неким проводником, посредством которого идея художника транслируется и доносится до зрителя. Иногда свет репрезентирует самое себя. Иногда Свет парадоксальным образом работает с телом объекта либо инсталляции, что-то подчеркивая, что-то скрывая, что-то выявляя, что-то дематериализуя. Кроме, светов, кроме света, иных источников освещения. Стоп. Кроме света, встроенного тела, в тела. Работ, иных источников освещения на выставке нет. Если работы, представленные на выставке, прекратят свое бытие, если они погаснут, в залах воцарится тьма. Но пока они не погасли, пока свет проходит сквозь тела этих работ, до тех пор энергия света парализует энергию тьмы превращая тьму в сумерки, в сумерки новорожденного дня. Смеркающаяся реальность выставки Люксекс Тенебрис приглашает зрителя войти в нее, устремиться к растворенному в ней свету, попытаться проникнуть в его неизбывную тайну, ибо дух собирается сначала в сердце и незамеченный проходит через все стражи до языка. Это означает, что свет из сердца Божия пробился сквозь самое внешнее, поврежденное, яростное, мертвое, горькое и терпкое рождение в природе всего мира, непостижимо для смерти и дьявола, вместе с гневом Божиим, как и написано в Евангелии святого Иоанна, «Свет сиял во тьме, и тьма его не объяла». Якоб дома. Аврора или утренняя заря восхождения.